Вот вы провели много работы и вот именно по увековечению и разных событий важных в истории народа и личностей. Может, есть смысл как-то увековечить именно этот важный этап жизни или же этих людей в этом этапе истории нашего народа? Ну, во-первых, мы работаем над разными проектами. Конечно, мы должны... Я, кстати, вот к тому вопросу сейчас скажу про себя, там вспомню тоже. Я в это время служил в армии, и когда узнал про этот закон, сейчас скажу, там, если на память, там, если сейчас помню, и один ингуш был, которого я нашел, и 2 чеченца было, 3 балкарца было, калмык был один. То есть я начал в части смотреть из репрессированных народов, кто есть. Я их собрал в канцелярию у себя и всем довел эту приятную, радостную весть. И я скажу, что они были просто, вот как будто я им награды вручил. Все были довольны. Для них не было безразлично вот, жить в таком вот, там, режиме, что вот мы враги народа. Да? И я тоже, ваш покорный слуга, участник того процесса, почему что я совсем радовался этому процессу. Я еще раз возвращаюсь к тому, что все участники этого процесса, поэтому здесь надо уходить от тем, с каждым годом тем более, почему? Потому что те, которые именно были сподвижниками, их становится все меньше, к сожалению, и по возрасту, и по болезням, их становится все меньше. И поэтому с каждым годом надо вообще уходить от этой темы, кто больше, там, выше или держал флаг, все участники. А что-то увековечение в памяти. Да, у нас есть мысли, и выходил с этим предложением на меня и Бексолт Свинароев. И на встрече по этому поводу говорил и Бимбулат Богатырев, и покойный Наурбиев Салман Далгештолцин. То есть многие об этом говорили. И мы сейчас стоим на перепутье. А в каком виде мы это хотим сделать? Да, мы знаем место, где поставить там надо стелу там, или там какой-то вид, там, увековечить памяти вот это. Вот в каком виде надо делать? Почему? Потому что и самая первая проблема – это фамилии. Ну, сколько же фамилий там должно быть? Потому что ну, сколько бы мы там фамилий написали, все равно появится тот, кто недоволен. И определить там вот эта вот группа, вот самое главное, ну, очень будет тоже сложно. Для нас понятно, что это группа, но людям объяснить, что вот только это, а почему не это, ну, это будет очень сложно. Почему? Потому что те, кто тогда был, ну так, в хорошем смысле слова, на подхвате, кто там искал ксерокс, там, печатную машинку, там, на такси там, или на машине возил, перевозил, там, кто там, они сегодня уже взрослые люди. И они не хотят сегодня умалять своих достоинств. И они тоже хотят быть в списке тех, кто стоял за этим законом. Они имеют на это тоже право. Но тогда на список будет там десятки тысяч, да, кто стоял. Здесь очень сложно. Вот в этом только есть тема. Поэтому мной дано поручение. Мы дали в этом году увековечим памяти, тем более 25 лет там, и закону самому, там, и непосредственно и республики, и непосредственно там, и принятию там, закона, в общем, определения дня репрессированных народов. Это 29-30 октября. То есть, конечно, мы к этому времени должны что-то сделать. Там, но сейчас надо найти понимание. Поэтому я и сказал, там, переговорите с Свинароевым, и с Богатыревым Бимбулатом, и с Костоевым, с Кадзоевым и с Зурабовым Усой. То есть со всеми переговорите, посмотрите какую-то золотую середину. То ли мы там пишем память о тех людях, кто стоял за истоком вот этого всего, и на этом все заканчивается. Тогда каждый может подойти и считать, что это его тема, что это в честь него поставлена память. То ли мы там тогда пишем фамилии. Вот здесь там тема такая скользкая, остальное там совершенно и не обсуждается, и памятник должен